Ну вот разожгли мангал, пережигаем угли и решили покоптить рыбку. Вот такая у нас коптилочка, на дно выложили соль. Если знаете для чего, дайте ответ в комментариях. Да, вот такая вот у нас рыбка, как она называется? Это терпук. Терпук. Мы ее подсолили, она постояла где-то полчаса, минут 40. Сейчас обязательно вытираем рыбу насухо, это для того, чтобы она не горчила. Прям желательно, чтобы она была прям сухой. Там у нас скумбрия, вот тоже 5 скумбрий. И это, сейчас мы ее сюда вот располагаем. А лучше, чтобы она еще провялилась немножко. Немножко Чтобы она была сухая. Чем суше рыба, тем лучше будет. И она тогда не будет у нас трескаться. Да. Вот, продолжаем выкладывать. Насухо рыбка. Жирненькая, вкусненькая. Коптим на каких опилочках? На ольхе. Коптим на ольхе. Опилки в этом случае ни в коем случае не замачиваем. Сухие они должны быть. Так, крышечкой накрываем. И на сколько на огонь отправляем? На огонь первый на 10-15 минут сперва. Вот сюда прям на открытый огонь. Отлично. Сейчас мы ее чуть расправим. Вот так вот. Все, процесс пошел. Так, прошло 10 минут. Спускаем первый дым. И Вот теперь он. посмотрите. Ага, Первое золото пошло. да, вот она красота. А теперь Опять закрываем. Да. Еще идет, да? Сейчас. Копчение. Немножко она у нас открылась, рыба для нас. Давай посмотрим. Ну что, про наши косяки расскажем? Ну вот она наша красота. Конечный результат. Будем снимать пробу. Приятного аппетита нам. Эх. Слюна пошла.